А теперь мы представим творчество еще одного поэта, замечательного, известного поэта Петербурга, легенды Валентина Сергеева. Недавно прошла презентация ее новой книги «Счастье здесь». Необыкновенно добрые, позитивные, светлые стихи. А и сама она человек такой же простой, душевный, и при этом является доктором экономических наук, членом семи академий, вице-президентом Академии русской словесности имени Державина. На слова Валентины Сергеевой написано огромное количество песен. Я боюсь назвать точное число. Писали замечательные композиторы, известнейшие, как Исаак Шварц, Виктор Плешак. Исполняли Борис Штоколов, романс великолепно исполнил, Эдуард Хиль, Татьяна Буланова, Михаил Боярский и так далее, и так далее. И вот Михаил Иноземцев тоже внес свою лепту, сочинил музыку и спел целый альбом на слова Валентины Сергеевой. Сейчас он представит одну песню, потом Валентина Георгиевна почитает свои стихи, и еще вторую песню Михаил споет. «Блюз недовольного» – слова Валентины Сергеевой, музыка Михаил Иноземцев. Встречаем! Если то, и если это.
Рязана Валентина Георгиевна Сергеева вновь на нашей сцене приветствуем ее. Вычку. В огромном зале пел артист самозабвенно. Сплетаясь, звуки к нам неслись, текли со сцены. Сидящим в зале повезло артиста слушать. Он воспевал добро и зло, и боль, и душу. Он нам до дна своей души раскрылся щедро. Дарил нам силы снова жить борцом, не жертвой. Пускай нелегок в жизни бег, нельзя сдаваться. А в зале было человек примерно 20. Ну, примерно как у нас. Но у нас, наверное, в два раза больше. Так что у нас прямо переполненный по сравнению с ним зал. И тем не менее, для того, чтобы приготовиться к встрече с вами, добрый день, дорогие друзья, добрый день. Все артисты, конечно, и не только артисты, но и те, кто пишет песни, стихи, готовятся, ждут, выполняют какую-то работу, а дальше бывает по-разному. Любая работа, вязание и стройка, о детях забота, черчение и мойка, услужливость в баре и стихосложение, игра на гитаре, сверление, лужение, источник веселья. Все равно велико, и только безделье грешно и безлико. Одним словом, не бывает никогда бесполезного труда. Но понимание этого приходит не сразу, потихонечку, с детства. В музыкальной школе с братом мы ходили на урок. Нам все классы показали, чтобы каждый выбрать смог. Ты, конечно, здесь учиться будешь на гитаре, да? Мой братишка отвечает: на гитаре. Ты, конечно, здесь учиться будешь на рояле, да? Мой братишка отвечает: на рояле никогда. Выбрал скрипку. Не придется на рояле. Не беда в том, что буду я со скрипкой каждый день ходить сюда. На рояле не удастся мне учиться, как не жаль. Не такой уж я и сильный каждый день носить рояль. Мой братишка очень умный. Все машины знает он. Скажет быстро, без запинки, где шаланда, где фургон. Наш сосед вчера приехал на машине голубой. Все соседские мальчишки подошли к нему гурьбой. Что за странная машина, очень многотонная? Брат подумал, улыбнулся, говорит: казенная. Мне подарили в день рождения водомет. Я шагаю с водометом, уступите мне дорогу. Только встречу хоть кого-то, так стреляю, понемногу. Мне 7 лет. Мне не до правил. Мимо дома, мимо речки водомет песком заправил и расстреливаю встречных. Вот забор нарисовался, я песком его засыпал. Воробей едва умчался и совсем не с птичьим криком. Ворох пчел не весь откуда, я на них струю, упрямо. Только вдруг, просто чудо, предо мной, представьте, мама. За плечо берет сурово, водомет с песком хватает, не сказав при том ни слова, на меня и направляет. Понимаю, и этот выстрел мне в глаза направлен точно. «Не стреляй!» – кричу я быстро. Отпусти оружие срочно. Так сурово, просто грозно говорит впервые мама.
Воробей зачирикал слезно. Ты же выстрелил упрямо. Жизнь то сказка нам, то омут, но всегда на все ответит. Злому злом, добром иному. Так положено на свете. В этот день поклялся маме зло не совершать стараться. То, о чем мечтаем сами, для других найти пытаться. Мне 7 лет. Прекрасны дали. Завоюю их я, точно. Ведь урок мне преподали в день рождения. Важный очень. Мне сказал соседский Вовка, стану моряком. К самым дальним странным странам уплыву тайком. Мне сказал соседский Вадик, я летать хочу. Стану смелым космонавтом, в космос улечу. Все машины знаю, знает мой серьезный брат. Стать шофером, без сомнения, будешь очень рад. Станешь ты шофером, верно? Я не ошибусь? Мой братишка отвечает, вырасту, женюсь. Ну, чтобы жениться надо, ну, во-первых, вырасти, а во-вторых, полюбить. Ты думаешь, что я не понимаю земной язык твоих призывных взглядов. Да, к ним глуха моя душа немая, ей ничего подобного не надо. Ты думаешь, что я не загоралась от доброго дыхания улыбки? До дна испив хмельную боль и жалость, я не желаю совершать ошибки. Ты думаешь, меня не манит в омут, хоть не пойму, зачем ты и откуда, но босиком спешить навстречу грому не буду никогда уже. Не буду. Шаг, два, налево ты, а я направо. И оба на нейтральной полосе. Наверное, все считают, мы неправы и осуждают нас, быть может, все. А мы идем от близости хмелее и ни о чем, ни капли не жалея. Как лопнувшая струна, взрывается тишина, включая прожектора, кричат снегири «Ура!». Танцует с солнцем луна, ворвалась в осень весна. Цветут цветы на сосне, ведь он улыбнулся мне. Мы с тобой то шутим звонко, то вдруг смолкнем не в попад. Снизу тихая речонка, говорливый водопад, за спиной синеют ели. Зной, предвестник летний гроз. У бревна, где мы присели, жмется к нам безродный пес. Я треплю его за уши. Наблюдаешь ты за мной. Я, сказать по чести, трушу, но не пес тому виной. Ты виноват, что я встаю легко, что ледяной я принимаю душ, в том, что не подгорает молоком, и что спешу домой, не видя луж, в том, что мне магазины нипочем, и в том, что ароматные пирожки, в том, что в прохладной спальне горячо, и грядки прополоть всегда с руки. Ты виноват, и в этом весь секрет. Я счастлива, встречаю я зарю, нежнее которой и прекрасней нет. И я тебя за все благодарю. В разных городах и государствах от любви есть разные лекарства. Обойди весь мир, весь белый свет, где каких не встретишь. Верных нет. Есть фраза, не могу ее забыть, что женщина должна
счастливой быть, а больше ничего и не должна. Есть фраза, как мне нравится она. Между прочим, в цирк берут одних слоних. Видно, больше предсказуемости в них. Легче, чем слонов, учить задачам. Проще пересечь период брачный. Между прочим, самый-самый строгий строй для себя избрал пчелиный дружный рой. Не давая мысли о свободе, матка всюду всеми верховодит. Между прочим, и у нас людей для дам путь открыт давно в карьеру, тут и там. Можешь ты работать, где захочешь, для семьи ж, уборки, кухни, ночи. Почему-то очень плохо стали делать зеркала. Помню раньше, как посмотришь, да чего же я мила. А теперь лишь только взглянешь, на лице морщин узор. Резюмируем, зеркальным новым фабрикам позор. Кто бы помог разобраться мне в том, что происходит со мною? В самом обычном и внешне простом видится что-то иное. В сад зазывают красою маня кленов боярские шубы, и поражает впервые меня высокомерие дуба. Слезы дождя на морщинах коры след оставляют, сбегая. В россыпях листьев пылают костры, жаркое лето сжигая. Ветры рычат, как голодные львы, машет калитка без крыла. Может, страницу новой главы осень свою я открыла. После зимы за весною лето. Жди после бурь тишину. Ночь замирает всегда с рассветом. Мир все же сменит войну. Беды не могут жить в доме вечно. Значит, терпеть мы должны. Долгой дороги нить быстротечна. Все мы терпением сильны. Я любила тебя всегда. Я любила за все, что было. Я любила тебя всегда за надежду, за веру, силу. Я любила тебя всегда. Жить иначе мне невозможно. Я любила тебя всегда. Признаюсь тебе осторожно. Я любила тебя всегда. Верю в то, что люблю взаимно. Ты прекрасней, чем все города. Петербург мой, достойный гимна. Я очень благодарна всем тем, кто пришел сегодня на наш концерт. Дай вам Бог счастья, здоровья, удачи. Думайте всегда о том, что все будет хорошо. Если думаешь, что проиграешь всюду, так и будет. Если думаешь, что жизнь – несчастье и груда, так и будет. Если думаешь, что жизнь твоя прекрасна, так и будет. Если думаешь, что все тебе подвластно, так и будет. Спасибо, Екатерина, спасибо. Наша музыкальная программа подошла к концу.